крупные соревнования проводятся два раза в год. Это в апреле и, соответственно, в декабре. В других площадках России соревнования крупные проводятся только один раз в год, это фестиваль. У нас два раза в год проводятся соревнования. В этом году большое количество команд представили свои проекты для творческой категории. Это 24 команды своими проектами. ТГУ нам представил на выставку свой проект, свои кафедры. Разрешите представить членов жюри и судей сегодняшнего фестиваля. Главным судьей соревнований является Визовов Сергей Михайлович, то есть я. <звучит> Конечно, хочу пожелать удачи всем командам на соревнованиях. Надеюсь, что вы проявите высокий успех, достигнете высокий успех и будут... 고 <목소리나>